Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Петр Порошенко подписал закон Украины о санкциях, сообщается на сайте Верховной Рады. Согласно законопроекту, ограничения в отношении конкретных иностранцев и иностранных юридических лиц будут утверждаться решением СНБО и вводиться указом президента. Меры против иностранного государства или секторальные санкции после решения СНБО и указа президента утверждаются Верховной Радой и вступают в силу в течение 48 часов после принятия. Россия должна незамедлительно вывести свои войска и технику с территории Украины. С таким заявлением выступил министр иностранных дел Германии Франк-Вальтер Штайнмайер. По его словам, есть договоренности о выводе всех российских подразделений и техники из Украины. Это было одним из условий для прекращения огня и начала мирных переговоров на заседание трехсторонней контактной группы в Минске. Глава немецкого МИД выразил надежду, что Россия всерьез намерена завершить кризис в Украине и не использовать перемирие для наращивания своего присутствия на Донбассе. Постпреды стран ЕС сегодня обсудят расширение секторальных санкций против России. Соединенные Штаты, в свою очередь, завершат подготовку новых санкций против России. Решение об их введении зависит от хода урегулирования ситуации на Донбассе. Об этом заявила представитель Госдепартамента США Мари Харф. Новые ограничения могут коснуться финансового, энергетического и оборонного сектора в экономике России. Кроме этого, Мари Харф добавила, что предварительные выводы с обвес Нидерландов по крушению малазийского «Боинга» в Донецкой области совпадают с версией США. Российские военные и боевики активизировались в районе Луганска, Лисичанска и Алчевска. Об этом сообщает Дмитрий Тымчук, руководитель группы информационного сопротивления. Кроме этого, для российских оккупационных войск на Донбассе с территории России бензовозами активно завозятся дополнительные горюче-смазочные материалы. Минувши ночью террористы и российские войска вновь грубо нарушили условия перемирия. Минувшая ночь прошла без потерь среди личного состава сил АТО. Вместе с тем зафиксировано 6 обстрелов позиций блокпостов, которые удерживают наши военные. В частности, с применением артиллерии были обстреляны позиции пехотинцев в районе населенных пунктов Старолапса, Пески, Авдеевка и аэродрома Донецк. Дважды с применением установок град и артиллерии были обстреляны позиции сил АТО вблизи населенного пункта Тоненькая. В свою очередь вооруженные силы Украины продолжают придерживаться договоренностей. О прекращении огня. В Мариуполе и населенных пунктах Новозовского и Тельмановского районов с 10 сентября вводится особый режим контроля за перемещением транспорта, сообщают в Горсовете Мариуполя. Въезд в город со всех направлений с 20.00 до 6.00 разрешен только лицам с мариупольской пропиской. Выезд в это время суток будет полностью запрещен. Также ограничено передвижение колонн автомобилей, инженерной и крупногабаритной техники, подъезд и подход к позициям сил АТО, фото и видеосъемка военных. Объектов. Что стало причиной гибели украинских бойцов по Иловайском? объективные обстоятельства или просчеты военного руководства? Ответ на этот вопрос ищут военные прокуроры. В рамках расследования сейчас ведутся допросы, в частности, начальника генштаба Виктора Муженко, командующего войсками южного оперативного командования Петра Литвина и руководство вооруженных сил Высшего эшелона. Об этом заявил генпрокурор Виталий Ярема. По его словам, в бою под Иловайском погибло не менее 200 украинских бойцов. Напомню, что в понедельник в Мариуполе президент Украины Петр Порошенко пообещал наказать виновных в гибели военных. Закон о статусе отдельных районов Донбасса будет внесен в Раду на следующей неделе. Об этом на заседании Кабмина заявил президент Украины Петр Порошенко. На собрании министров присутствовали и спикер парламента Александр Турчинов, а также главы областных администраций. Подробности нам расскажет наш корреспондент Юлия Боднар. Она на связи со студией по телефону. Юля, здравствуй, тебе слово. Здравствуй, Катя. Сегодняшнее заседание Кабинета министров глава государства Петр Порошенко начал с самого главного для страны вопроса мира. По его словам, сейчас российские войска всячески пытаются спровоцировать украинских военных. Но с 18 часов 5 сентября никаких боевых действий Украина не ведет. За все время перемирия уже удалось освободить 700 украинских военных. Президент прогнозирует, что к концу недели еще 500 заложников вернутся домой. Также Порошенко акцентировал, что украинцы должны знать о действиях власти, поэтому сегодня был обнародован текст Минского протокола в правительственной газете «Голос Украины», чтобы каждый украинец мог убедиться, что там не идет речи о федерализации украинских земель. Президент был категоричен. ЛНР и ДНР никогда не будут находиться в отдельном правовом статусе и уступок к террористам не будет. Предлагаю послушать. Протокол предусматривает восстановление и сохранение суверенитета Украины на всей территории Донбасса, в том числе и на той, которая сейчас временно контролируется боевиками эта часть тоже вернется в правовое поле Украины. Обращаю ваше внимание, что ни о какой федерализации, ни о каком отчуждении в протоколе речь не идет и идти не может. Еще раз подчеркиваю, что такие образования, так называемые ЛНР и ДНР, в документе не упоминаются вообще. Так звание ЛНР, ДНР в документе не сгадываются в для того, чтобы страна смогла обрести мир, нам крайне необходим мощный промышленно-оборонный комплекс. Практически все предприятия, которые могут это обеспечить, переходят на круглосуточную работу. Об этом также говорил и президент, и премьер-министр. Именно такой график позволит производить около 30 единиц техники в сутки для наших военных. Не оставил без внимания президент и саммит НАТО. По его словам, встреча в Нью-Парте обеспечила Украине, Украине самый высокий уровень сотрудничества, на который только может рассчитывать страна, которая не является полноправным членом северо -Атлантия. Альянса. Но оставить свою независимость мы должны сами, говорит и президент, и премьер. Для этого нам нужна собственная эффективная армия. Предлагаю послушать мнение Арсения Яценюка по этому поводу. Первый вопрос ⁇ это модернизация военной организации в Украине. И для этого нам необходимо получить не только оружие, а специалистов, которые способны изменить качественно логистику военной организации. Второе. Абсолютно правильно, господин президент, господин председатель. Линия Маннергейма или проект Стена, но это оборонительные укрепления, которые нужно строить дешево и быстро дешево и швидко. Также, по словам премьер-министра, Украина сейчас крайне важно принять и законы, и реформы, которые смогут поднять нашу экономику. Но до тех пор, пока на нашей земле остаются российские террористы, ни один инвестор к нам не придет. Поэтому ключевая задача – это мир и привлечение инвесторов. И для этого правительство сделает все возможное. К этому моменту заседание продолжается за закрытыми дверями. Студия. Да, спасибо, Юля. Напомню, с нами на связи с Кабмина была наш корреспондент Юлия Боднар. Она продолжает следить за событиями в стенах Кабмина. Ну а мы продолжаем выпуск. Национальном банке работают над созданием института маркетмейкеров. Об этом регулятору, в этом регулятору помогает специальная миссия МВФ. Новый институт поможет радикально реформировать валютный рынок и минимизировать риски валютных колебаний, считают эксперты. Подробности смотрите в нашем сюжете. На валютном рынке вскоре появится институт маркетмейкеров. Национальный банк отберет 15 крупнейших банков, которые будут удерживать котировки валют в узком диапазоне. К работе над созданием маркетмейкеров привлекли специальную миссию Международного валютного фонда. Потому что сейчас специально приехала миссия, которую лично я вызвала во главе с Георгиевым, которые еще раз обсуждают с нами эту идею, более еще технический ассистент, который к нам приезжает, потому что все равно они хотят утвердить, они хотят понять, почему мы это делаем. Пока же на рынке объемы торгов остаются незначительными, и даже небольшой перекос между спросом и предложением может существенно отражаться на скачках курса. Механизм маркетмейкеров может существенно сгладить эти колебания. Объем рынка, он ну, реально смешной. Да? И сумма э, в 10-20 миллионов может реально курс загнать как в одну, в другую сторону. Поэтому Национальный банк должен иметь инструменты и раскрывать все карты, на мой взгляд, не обязательно. Намного важнее, чтобы был результат. Намного важнее, чтобы эти все перекосы, которые происходят, их было как можно меньше. На снижение объемов торгов повлияли несколько факторов. Во-первых, безусловно, сказывается ситуация на Востоке. Падение промышленного производства привело к снижению экспортных поступлений. А пик сельскохозяйственных продаж еще не наступил. У нас остановилась, как сахимы в Донецке потому что у нас остановилась да нет, сталь, потому что у нас Метинвест с заводом Ильича производит на 50% меньше продукции, потому что не может, к сожалению, до сих пор подвести коксующиеся угли себе да, из-за того, что инфраструктура развалена. Снижение объемов торгов банкиры также связывают с введением налога в пенсионный фонд, который уплачивается с 1 апреля в размере полпроцента. Финансисты предлагают его либо отменить, либо перенести на конечного покупателя. Он покупает валюту. Покупаешь валюту, заплати 1%. Но банк, который торгует между собой... Если он начинает каждый банк по цепочке добавлять эти полпроцента, вот мы имеем раскачку рынка только на этом. Для увеличения предложения на рынке национальный банк уже ввел обязательную стопроцентную продажу валютной выручки. Впрочем, некоторые экспортеры умудряются найти схемы, как ее припрятать или придержать. Председатель НБУ Валерия Гонтарева считает что Украине необходим закон о трансферном ценообразовании. Тогда валютная выручка не будет прятаться на заграничных счетах как я вам скажу, прячется валютная выручка, чтобы вы все поняли. Мы можем искать ее здесь, в банках, но найти мы ее можем только на швейцарских трейдерах, потому что не приняв закон о трансферном ценообразовании, сюда валюту не заводят. Когда ее хотят спрятать валютную выручку, ее в страну не заводят, потому что в стране ее найдет очень такой пыльный национальный банк, который дуже прискипливо вывчает контракты. Впрочем, валютное поступление в страну в ближайшее время увеличится после начала сезонных продаж сельскохозяйственной продукции украинскими аграриями пик экспорта еще не наступил но в НБУ призывают быть бдительными россия воюет с украиной не только на востоке но и на информационном фронте поэтому важно помнить валютная паника лучшее оружие агрессора роман кофтун даниэль городецкий михаил чаркин бтб Дата и место проведения переговоров по газу между Украиной, Россией и Евросоюзом будет определена к концу недели. Об этом сообщили в Еврокомиссии. Такая договоренность была достигнута в ходе встречи в Баку Еврокомиссара по энергетике Гюнтера Эйтингера и министра энергетики и угольной промышленности Украины Юрия Продана. По словам украинского министра, Киев устроит любая дата проведения трехсторонней встречи. Вчера советник председателя правления НАК «Нафтогаз Украины» Юрий Витренко заявил, что трехсторонние переговоры говоры могут состояться в Вене 16 сентября. И в сентябре Украина планирует провести презентацию отечественной ГТС для американских компаний. Об этом сообщили в Нафтогазе Украины. Также в процессе подготовки круглый стол в Брюсселе. Мероприятие состоится при участии Еврокомиссии. На нем украинскую ГТС представят европейским предприятиям. По словам главного советника главы правления Юрия Витренко, Интерес к этому мероприятию уже высказали десятки компаний. Потенциальные партнеры, помимо инвестиций на модернизацию газотранспортной системы, предложат современные технологии. Напомню, сегодня вступил в силу закон о реформировании ГТС. Евросоюз призвал Соединенные Штаты начать экспорт нефти и газа в Европу. С таким заявлением выступил еврокомиссар по торговле Карл де Гюхт. Необходимость таких поставок он объяснил сложной геополитической ситуации в Старом Свете. Экспорт энергоресурсов будет происходить в рамках трансатлантической зоны свободной торговли. Для этого Евросоюз и США должны подписать энергетическое соглашение. Отмена 40-летнего запрета США на экспорт нефти может оказать сильное давление на Россию. На мировых биржах продолжает дешеветь нефть. Стоимость барреля нефти марки Brent упала до 99 долларов. Еще дешевле российская экспортная нефть марки Уралс. Эксперты прогнозируют, что если в ближайшее время цена черного золота не вернется к отметке в 100 долларов, российская экономика понесет огромные убытки. Дело в том, что бюджет Федерации на следующий год сверстан из расчета цены нефти в 96 долларов за баррель. Этот показатель вплотную приближается к рыночной стоимости. Так вчера котировки российской смеси лишь чуть превышали 97 долларов. На этом у меня вся информация. До встречи.